синие груши поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Эту песню, русскую песню, Катюша. Поэтому, когда я училась в лице девушек, мы иногда пели эту песню. Поэтому сейчас я пою на французском языке. 1978 год. Концерт, посвященный 75-летию народного артиста Советского Союза, композитора Матвея Исааковича Блантера. Дорогие, милые мои товарищи, спасибо вам и за Катюшу, спасибо вам и за вашу доброту, а самое большое вам спасибо за то, что вы так хорошо поете.